Друзья, всем привет! Приглашаю вас на увлекательную экскурсию по сборке одного замечательного компьютера. Обсудим комплектующие и их сочетание друг с другом. Поговорим об эстетической составляющей такой сборки. Отметим ее плюсы и минусы, из которых будет понятно то, кому подойдет такая сборка. Ну и, конечно, игры. Протестируем в ней кучу классных игр и Hogwarts Legacy с контрой. Но прежде чем мы начнем, позвольте мне короткое лирическое отступление. В этот же день, ровно год назад, вышло мое первое видео на этом канале, где я собрал первую игровую сборку на Xeon. Однако параллельно этому я собрал компьютер за 1000 рублей и пытался его продать. В итоге я его не продал. Разобрал, а железо тупо подарил. Вспоминая свои представления о компьютерах год назад, 1660 Super мне казалось какой-то запредельной картой. Картой, на которой я, возможно, когда-нибудь что-нибудь соберу. А 2060 я вообще искренне считал, что вряд ли с ней в вообразимом будущем пересекусь. И вот сегодня, спустя год, мы с вами обсуждаем компьютер, который без малого в 100 раз дороже моей первой сборки. Но сказать я хочу не о себе, а сказать спасибо всем тем, кто этот год следил за этим процессом. Не будет преувеличением сказать, что это стало возможным благодаря подписчикам и зрителям моего крайне скромного канала. Друзья, всем вам спасибо. Сейчас ты скажешь, что главное это внутренний мир? Именно так я и считаю. Для тех, кому главное это внутренний мир, давайте поговорим о нем. У меня была задача собрать белую сборку с видеокартой 3070 Ti и сделать это так, чтобы бюджет сборки не улетел в космос. За основу я выбрал Intel, а не AMD. А теперь объясняю механику этого выбора. Так как я в первый раз собираю подобную сборку, которая отнимет у меня значительный бюджет, то я просто не хочу взять AMD и начать с ним танцы. С перегревом процессора, с настройкой платы, с покупкой дорогой оперативной памяти, чтобы хоть как-то получились низкие задержки. Чтобы мне собирать оптимальные сборки на AMD, нужно в идеале сначала собрать вариантов 5. А лучше 10, чтобы безошибочно заказать комплектующие. Такого опыта у меня нет, и это главная причина собрать на платформе Intel. Хотя к AMD есть еще миллион причин, почему бы я все равно выбрал Intel. Я знаю, что в комментариях напишут, что надо брать AMD, просто там настроить, там подстроить, тыкнуть, просто перетыкнуть, и что я не шарю. Это все понятно. На мой взгляд, единственная веская причина взять AMD это может быть его цена. Но так как ощутимо преимущества в цене нет, а недостатков просто ворох, я взял LGA 1700 и процессор к нему Intel i5-12400F. Напомню, это процессор 2022 года, 6 ядер, 12 потоков. Вообще связка этого процессора с этой видеокартой очень распространенная. Я не открою здесь ничего нового, однако своим взглядом для вас на эту сборку посмотрю. Судя по тестам в играх на YouTube, 12600KF подошел бы к этой видеокарте лучше, дал бы небольшой прирост, однако он дороже. Горячее и в целом для задач, под которые собирается этот компьютер, что является главным фактором, 12400F вполне подойдет. К тому же разница для игр у этих процессоров объективно минимальная и незначительная. Если вы задаетесь вопросом, достаточно ли 12400F для этой видеокарты, могу с уверенностью сказать, что да, в целом достаточно. В качестве материнской платы у нас белая Huananji B660+. Когда я ее выбирал, предварительно посмотрел сборку на этой плате на канале у Netechnoblog, где эта плата уверенно держала 12600KF. Поэтому, если вы рассматриваете эту плату под 12400F, то можно смело брать. Обратная сторона платы нагрелась в стресс-тесте за 23 минуты максимум до 63 градусов. Результат таких низких температур достигается благодаря 10-фазной системе питания и наличием двух радиаторов охлаждения. Здесь же коротко скажу, что охлаждается процессор башни Thermalright Assassin's King. В этом же стресс-тесте процессор нагрелся до 78 градусов. Если нет задачи разогнать процессор, то для охлаждения процессора будет достаточно порядочной башни на 4 трубки. Сама материнская плата имеет два NVMe разъема и разъем под Wi-Fi модуль. Видеокарта крепится в усиленный слот PCI-Express 5 версии. Ниже расположены два слота PCI-Express 3.0 X1 и PCI-Express 3.0 X4.
Причем, если вы установите такую же огромную видеокарту, как и я, верхний слот полностью перекроется вентиляторами видеокарты, поэтому по большому счету рассчитывать можно только на использование нижнего слота. В общем, подводя итог по материнской плате, можно сказать, что это нормальный рабочий вариант без ярко выраженных недостатков. Обладает достаточно базовой комплектацией, но свои основные задачи выполняет на пятерку. Хорошее соотношение цены и качества, так скажем. Что касается оперативной памяти, то здесь я остановился на модулях Glowway. Два модуля по 16 ГБ каждый. Это обычная оперативная память, которая в сочетании с процессором Intel чувствует себя вполне приемлемо. Перед вами настройки, на которых я в итоге остановился. Видеокарта у нас будет вот такая RTX 3070 Ti от компании Colorful в исполнении iGame. Достаточно мощная видеокарта, которая в плане производительности, как и в плане потребляемой мощности. Эта дамочка сожрет у вас 250-300 Вт без какого-либо разгона и не заметит. К слову, я тестировал с ней Xeon 2670V3 и использовал блок питания Be Quiet на 600 Вт с золотым сертификатом. И в одном из бенчмарков игры Metro Exodus блок питания улетел в защиту. Понятно, что ставить такой блок питания на постоянку нельзя, но я надеялся, что смогу провести короткие тесты без проблем, но... Не получилось. В общем, блок питания для компьютера я выбирал не только по мощности и качеству, а еще и по цвету. Для такой сборки понадобится блок минимум на 750 Вт. Я остановился на блоке питания Cougar GEC 750. Это хороший блок питания, который помимо всех защит сертификата 80 плюс Gold имеет мощность по 12-вольтовой линии 750 Вт. У этого блока питания есть модель Cougar GEC Snow 750, которая выполнена в общем-то в белом цвете, на ней я и остановился. Отдельно хочу отметить, длинные плоские провода блока питания достаточно удобно укладываются на задней стенке корпуса. Выглядит компактно, можно смело проложить несколько слоев или сделать пересечение, и это не создает большую высоту. Тогда, когда провода в оплетке сами по себе уже толстые, и лучше их ничем не пересекать. О конструктивных особенностях стоит сказать, что карта занимает 3 слота по толщине. В длину она порядка 300 мм, внешне достаточно обаятельная и привлекательная, имеет внушительный радиатор и 3 вентилятора. Чип, банки памяти, элементы питания имеют контакт со специальными площадками и охлаждаются. Тем не менее, наиболее слабыми местами видеокарты являются элементы графической памяти, они нагреваются больше всего, и их объем составляет, к сожалению, всего 8 гигабайт. Еще одним интересным моментом является то, что на задней панели видеокарты выведена кнопка, которая переключается между так называемым нормальным режимом и турборежимом видеокарты. Я не тестил эту функцию, все тесты проводил в нормальном режиме и предполагаю, что кнопка переключается между биосами с разными настройками частот графического процессора или что-то в этом духе. Могу ошибаться в частностях механики, как это происходит, но то, что это просто буст частот GPU, я уверен. Не заостряю на этом внимание, потому что это не что-то прикладное и полезное, а скорее просто такой сосочек, потрогав который, адепты разгонов успокоились и знали, что все разогнано, и с какой-то долей вероятности не полезли дальше в настройки сжигать видеокарту. Тем не менее, подводя итог по видеокарте, карта в целом мне очень понравилась. Теперь про внешний вид. А я считаю, что не будь она красива, ты бы на нее даже не взглянул. Что касается корпуса. Я использовал корпус GameMax Vista. Огромный корпус со стеклянной передней стенкой. Выглядит достаточно эффектно, и с этим сложно спорить. Если вы хотите побаловаться вертушками, то это самое оно. Корпус не просто имеет возможность установки водяного охлаждения процессора, а скорее обязывает. Такая сборка, как у меня, выглядит достаточно скромно в этом корпусе. Использовать водяное охлаждение я не планировал и взял этот корпус исключительно из-за его эстетических качеств. У корпуса, собственно, два больших плюса. Это внешний вид и то, что продув организован снизу вверх. Мне такое решение всегда очень нравится, оно более естественное, чем классическая подача воздуха спереди корпуса. Главной героиней сборки является видеокарта, которая выделяет кучу тепла. Поэтому охлаждение по большому счету строится вокруг нее. Минусы корпуса тоже есть, и в целом это непродуманная система фильтрации воздуха, который снизу проходит через сетку и не встречается ни с какими фильтрами вообще.
что будет приводить к постепенному запылению внутренней его части. В качестве вентиляторов я использовал вот такие белые вертушки от компании CoolZilla. Помимо подсветки самого вентилятора, они имеют светящийся обод по контуру вентилятора, имеют внутри угловой узор и помимо всего этого светятся с торцов через прорези в своих стенках. Все это позволяет поставить их с любой стороны, и они будут выглядеть интересно. В целом, о вопросах визуала каждый сам может оценить по видео. Добавлю лишь то, что как я ни старался, камера даже близко не передает реальный цвет и атмосферу компьютера. Поэтому учитывайте, что если по видео вам нравится свечение, то в реальности этот эффект сильнее. Я же отношусь к той категории людей, которые относятся к подсветке скептически и считают ее чем-то второстепенным и неважным. Однако даже я признаю, что вот такие решения действительно являются интересными и заслуживают внимания. Такой эффект, на мой взгляд, достигается за счет того, что в этих вентиляторах стоят очень приятные светодиоды, так как обычно я работаю с самыми бюджетными и средними по стоимости вентиляторами. Подсветка этих сразу бросается в глаза тем, что все цвета по-своему приятные, тогда когда на более дешевых моделях мне нравятся красный, белый, фиолетовый цвета. А такие цвета, как синий, оранжевый, зеленый и уж тем более радужная подсветка мне не кажутся красивыми. Здесь нет. Мне по-своему понравилось значительно больше цветов и режимов. Даже ярко-зеленый цвет мне показался здесь достаточно интересным и приятным. Красота не просто важна, это главное. Что касается контроллера, то я использовал контроллер CoolZilla белый, который тоже имеет подсветку, что позволяет нам поставить его на видном месте и не обязывает его прятать на задней стенке. Имеет магнитную подошву, которую помимо того, что можно приклеить при желании, можно оставить примагниченной. Я оставил примагниченной, и он занял свое положение за счет того, что провода, входящие в него, были зафиксированы, и этого достаточно, чтобы он тоже сидел на месте. К контроллеру одновременно можно подключить 9 вентиляторов и 9 ARGB потребителей, в частности, например, все тех же вентиляторов. Этот контроллер сочетается с любой материнской платой, которая поддерживает управление ARGB подсветкой. Наша плата такой поддержки не имеет, поэтому управление полностью будет с пульта. Одна из причин, почему я выбрал этот контроллер, это то, что есть режим полной остановки вентиляторов. Что это дает? Я думаю, чем сборка мощнее, тем этот вопрос стоит наиболее актуально. Дело в том, что даже если у человека дома несколько компьютеров, то как основной используется, как правило, самый мощный, и, как правило, на нем не только проектируют, рендерят и играют в игры, а зачастую просто слушают музыку, общаются по видеосвязи, используя микрофон, смотрят YouTube и в целом пользуются браузером. Уверен, что в большинстве случаев основное время работы компьютера уходит на простые задачи, для которых не нужна вся его мощь. В таком случае нет смысла компьютеру вращать всеми вентиляторами, прогоняя через себя воздух просто так. Так вот, чтобы снизить уровень шума этой сборки, я оставил 4 вентилятора работать постоянно, и их вращение регулируется материнской платой автоматически. Это, естественно, вентилятор на башне, вентилятор за ней на выдув, вентилятор над башней и центральный вентилятор снизу на вдув под видеокартой. Эти вентиляторы самые эффективные, их работы будет достаточно для того, чтобы вся система отлично охлаждалась в режиме низких и средних нагрузок. Это позволяет компьютеру оставаться практически бесшумным и не мешать прослушиванию музыки, или работе с микрофоном, или просто работе в ночное время. Еще это снижает скорость наполнения корпуса пылью и в целом продлевает ресурс дополнительных вертушек, которые включаются с пульта и работают только тогда, когда компьютер работает в режиме серьезных нагрузок. Перед тем, как подвести итог относительно сборки в целом, напомню, что ссылки на вентиляторы и контроллер можно найти в описании. Полное название всех комплектующих и по возможности их артикли тоже будут в описании. Ну а что касается итогов, то если ты, чум, собираешь себе такой комп, то будешь как Мэйн. Я уже так далеко зашел. Не буду. Я ни за что не буду даунгрейдиться. Уже поздно. Нет пути назад. Надо дальше бежать. Ну и наконец-то давайте поговорим про игры. С одной стороны, взглянем на них стандартно, посмотрим FPS и все дела.
Во время моих рассуждений вы сможете оценить геймплей, результаты бенчмарков и все такое. С другой стороны, я расскажу вам о своих впечатлениях относительно каждой игры. Расскажу о тех вещах, которые, возможно, развеют иллюзии некоторых или, по крайней мере, дадут более широкое понимание. Как бы это парадоксально и глупо не звучало, но сложно представить себе мощный компьютер, пока ты им в реальности не попользуешься. Можно, конечно, говорить о том, что мы сейчас говорим не о топовом железе, что бывают сборки значительно мощнее и все дела. Однако программа Performance Test говорит нам о том, что компьютеров такой же мощности и мощнее примерно 10% от общего числа в мире. Если говорить о странах СНГ, то давайте скажем честно, что этот компьютер, к сожалению, большая редкость. И есть он разве что у комментаторов под этим видео. Поэтому я, как человек, год назад сидевший на сборке FX 8350 и GTX 650 на 1 гигабайт видеокарта, а сейчас тестирующий такую сборку, во мне свежи эти заблуждения и впечатления о мощном компьютере. Давайте начнем с Киберпанка. Из всего сегодняшнего обзора это самая любопытная игра в плане запуска на мощном компьютере. С ультра настройками графики и ультра лучами игра на этой сборке идет стабильные 80 кадров, чего более чем достаточно для комфортного геймплея. Фреймрейт всегда ровный. Если вы купите такой компьютер, чтобы играть в Киберпанк, то здесь, пожалуй, разочарований не будет. С увеличением настроек графики она действительно улучшается, и с лучами графика действительно выглядит красиво. Если взять Metro Exodus, то здесь такого глобального улучшения картинки вы, пожалуй, не заметите. С включением рейтрейсинга в настройках игры создается ощущение, что вы просто перенастроили гамму и сделали эту игру несколько светлее. Причем неестественно светлее. Игра мрачная сама по себе и в основном ночная. Играя с лучами ночью на дешевом IPS мониторе, вся мрачность и черность этой игры превращается в серость и странный засвет. В каких-то отдельных деталях и днем лучи, наверное, действительно улучшают картинку, но я представлю вашему вниманию 3 варианта настроек. Первый – это экстремальная графика, включены лучи и отключен DLSS. Это самый тяжелый вариант, и FPS получается в районе 70 кадров. Второй вариант – это ультра настройки графики, лучи и DLSS. Дает сверху порядка 15 кадров. Ну и третий вариант просто для сравнения – это ультра настройки без лучей, вообще на другой сборке, а именно это на Xeon 2670V3, видеокарта AMD RX 5700. Такой вариант настроек я включил сюда для примера, чтобы вы могли сравнить. Есть ли для вас разница в качестве этой картинки, потому что такая видеокарта и такая сборка, она стоит почти в 3 раза дешевле, чем сборка с лучами и со всеми делами. Есть ли между ними разница, спросите вы? Безусловно, она есть. Пересмотрев геймплей внимательно, для меня лично наиболее красивым оказался вариант с экстремальными настройками без DLSS. И, кстати, DLSS практически не дает прибавки FPS, но сильно превращает картинку в неестественную из-за размытости. Резюмируя, я не могу сказать плохо про Metro, но если Киберпанк с лучами местами прям преображается, то Metro становится немного другим. Но, тем не менее, да, глупо отрицать, что мощный компьютер пошел этой игре на пользу. Far Cry 6. Он не поддерживает лучи, но поддерживает технологии Fidelity FX. Здесь уже, к сожалению, для владельцев мощных компьютеров и, к счастью, для тех, кто сидит на чем-то бюджетном, разницы никакой не будет. Что сборка на RX 580 будет рисовать 50 кадров, что RTX 3070 Ti отрисует 80 кадров, со всеми максимальными настройками, и по итогу на практике в геймплее разницы особой вообще не будет. И это, кстати, естественно и нормально для подобных игр. Было бы странно ждать от старых в кавычках игр того, что, включая ее на более мощном компьютере, она вдруг заиграет новыми красками. Похожая картина в Bright Memory. В эту игру комфортно можно играть уже начиная с 1660 Super. Однако включить лучи на ней получится, естественно, только на RTX картах. Опять же, разница может и есть, но никакого вау-эффекта нет. На общее восприятие игры это не влияет. В глаза бросается лишь то, что, конечно, даже с включенными лучами и DLSS FPS улетает в космос, и карта отрисовывает запредельные 200 кадров. Это одна из немногих игр, в которую можно поиграть в 2К разрешении с лучами и иметь высокий FPS. Теперь давайте поговорим немного о грустном и прекрасном одновременно. Начнем с прекрасного. Alan Wake 2.
в Full HD разрешении и с полными ультра настройками идет в районе 50-60 стабильных кадров. Вы можете сами оценить картинку, волосы, падающий свет и общую картинку достаточно высокого качества. Стоит признать, что если смотреть общим планом, то игра похожа на заставку фильма или на сериал от Netflix, который покрыли мрачными фильтрами. Конечно, когда врезаешься в несуществующую стену из кустов, это сбивает с тебя ощущение фильма. Но если говорить только о графике, стоит признать, что она очень хорошая. Ее действительно приятно наблюдать. Однако, если мы включаем Ray Tracing, я скажу свое крайне непрофессиональное впечатление. Картинка становится просто отвал башки. Посмотрите, мы прибавляем настройки графики и реально видим, как улучшается картинка. Она реально очень красивая и атмосферная. Грустное здесь то, что платой за все это является наша частота кадров в 30 FPS. Если вывернуть вообще все на максимум, то можно и до 18 кадров упасть. Однако можно найти настройки, при которых будет и отличная картинка, и FPS кадров 40-45. Так как эта игра сделана изначально для консоли, для ее динамики это вполне играбельный FPS. Это не динамичный шутан, и поэтому все, что выше 30 кадров, будет смотреться нормально. Самое главное достижение игры – то, что фреймрейт идет ровный. Давайте резюмируем и запомним, что с улучшением качества графики реальная графика становится лучше, и фризов и задержек нет даже при общем низком FPS. И с этими мыслями перейдем в следующую игру, а конкретно в Hogwarts Legacy. У этой игры найдутся настройки, на которых будет лагать даже самая топовая сборка. На Xeon и на RX 580 она лагает на любых настройках. На Ryzen с RX 5700 она лагает на высоких настройках без вертикальной синхронизации. А на i5 12400F и RTX 3070 Ti она лагает на ультра настройках с лучами. Редко, но тем не менее эта проблема не уходит. Несмотря на то, что есть запас у процессора, огромный запас у видеокарты, игра все равно находит повод затупить. Но это ладно, играбельные настройки легко можно найти, и это не проблема. Но есть момент, который меня действительно возмущает. Мы с вами посмотрели перед этим кучу игр, где увеличение качества графики улучшало игру. Cyberpunk и Alan Wake 2 вообще преображаются. Сейчас вы видите ультра настройки графики и ультра рейтрейсинг. То есть это максимально красивая картинка для этой игры, друзья. Сейчас будет мое оценочное суждение. Я на нем не настаиваю. Но, друзья, это что за ужас? Это что за палеозой? Вы посмотрите на эти волосы, на это пластилиновое лицо, на это зеркало. Да ладно, даже зеркало. Просто посмотрите на моего персонажа. Это что, красиво? Положите, пожалуйста, свою правую руку на свою левую грудь и скажите мне, вот честно, это красиво? Всеми этими бесконечными лагами мы платим вот за такое вот великолепие. Давайте просто вот сравним лицо персонажа из игры Alan Wake 2, которая вышла в том же 23 году, что и Hogwarts Legacy. Очевидно, это, друзья, один уровень. А вот это лицо Алекс из Half-Life 2, которая вышла на 20 лет раньше Hogwarts Legacy. У меня все. Про Counter-Strike 2 скажу коротко, что игра на максимальных настройках графики идет 200 плюс FPS, FPS держится в районе 270 кадров и лишь изредка снижается до 200 кадров. Как по мне, эта сборка является излишней, если мы говорим именно про CS2. Что касается Fortnite, часть геймплея вы уже видели раньше, то здесь тоже все круто. FPS держится в районе 150 кадров на максимальных настройках графики, то есть для Fortnite можно брать к такой сборке монитор на 144 Гц и все будет отлично работать. Думаю, что это справедливо для подавляющего большинства онлайн-шутеров, и эта сборка подойдет под Full HD гейминг на высокогерцовом мониторе. Тему 2К гейминга я даже не касаюсь, так как в целом не вижу проблемы при необходимости подружить этот компьютер с 2К монитором. Для каждой из этих игр будет наверняка свой подход и свои компромиссы, с которыми в итоге я могу настроить игру под себя. Но боюсь, эта информация в итоге окажется неприкладной и вам по итогу ничем не поможет. А так вот в Full HD формате вам будет легко эту сборку по производительности сравнить с любой другой сборкой. Вы, например, можете открыть мой канал,
зайти в любой ролик со сборкой. Там все тесты тоже сделаны Full HD. Вы сможете его открыть, посмотреть FPS в интересующей вас игре и сравнить и просто оценить, насколько данная сборка будет мощнее любой другой сборки, которую тоже протестировали Full HD. Друзья, пишите ваши комментарии по поводу увиденного. Спасибо всем, кто подписан и помогает мне лайком продвигать мои ролики. Напомню, что без вашей активности ничего бы не было. У нас есть возможность поддержать канал финансово. Ссылка находится под видео. Там же есть у нас Telegram, куда можно подписаться, чтобы я мог писать вам новости напрямую. Всем спасибо и до новых встреч!